77 лет ушла из жизни мать Кузьмы Скрябина Ольга Кузьменко. Об этом сообщил пресс-центр благотворительного фонда имени Кузьмы Скрябина. Сегодня ушла из жизни мама Кузьмы Ольга Михайловна. Ольга Михайловна была действительно замечательным и душевным человеком с большим сердцем. Ольга Кузьменко родилась 23 апреля 1947 года в селе Сиде Самборского района Львовской области Украины. Окончила Самборскую среднюю школу и местную музыкальную школу Драгобыческий институт музыкального искусства. Когда училась в институте, Ольга Кузьменко ездила по селам с магнитофоном и записывала народные песни, пословицы, создала детский коллектив, дети пели народные и обрядовые песни. Работала преподавательницей на фортепиано в музыкальной школе. В 2012 году Андрей Скрябин Кузьменко написал песню «Мам», посвященную матери. В фонде не уточнили причину ухода из жизни 76-летней Ольги Кузьменко –